Какая-то фигня. Да, всем привет, я в Тюмени. Ну, потому что осень и школа. Но вы бы об этом знали, если бы посмотрели на шорт. И да, с вами Илья и Женя. Привет. Мы уже успели за сегодня найти вот такое копье. Какая-то... Руки в ржавчине. Ржавая непонятная фигня. Но она нам еще понадобится. Да. Ладно, сейчас. Я не знаю, Ну, короче, мы на речке сегодня. Все, давай, соберись, дубль 2. Что говорить? Я снимаю. Мы не сказали по названию ролика, потому что мы его еще не придумали. Мы обычно называем ролики, когда уже их отсняли. Чтобы было более точное название. Да. Короче, погнали. В общем, этот ролик должен быть посвящен заготовкам на зиму. Но нет, не еды, а травы сухой. Но сейчас она не сухая. И древесине, чтобы зимой можно было делать костры. Но древесину можно и зимой напилить нам, а трава еще не сухая. Так что, в общем, мы сегодня как-то гуляем по речке, что-то будет с ней связано. Но название узнаете, когда включите этот ролик. Печальная новость, Даник заболел. Да, вот такой вот он капиш. И интересно, что бы он испытывал, если бы пошел сегодня в школу. У него сегодня должно было быть 7 уроков, но он не пошел, а у нас 3. И был классный час про трезвость. Я как-то случайно повел к пенопласту. Короче, считайте, что мы его типа нашли. Так, получается, ты что-то хочешь сделать? Ладно, я отойду чуть подальше. Давай, вруби себе силы сенсея, чего-нибудь там. И, короче, да. Круто. Короче, у нас есть вот такой еще кусочек. Видите вмятинки? Мы думали, что он не такой уж и сильно большой, и пытались его разбить об голову, но ничего не получилось. Я вам сейчас продемонстрирую это. Так, вызываю себе силы Савелия. Вы не знаете, кто это такой? Ну, знаете, что я вызываю себе силы Савелия? Fatality. Это не больно, но ничего не получилось. Ладно, пробуем силу удара. Мне надо бить не вот так вот, а вот так вот, получается. Ладно. Стану поудобней. Давай. Блин, я неудобно стою. Да разбейся! Это печально. Кусочек отвалился. Ладно, это не наше, пускай здесь отдыхает. Ну, короче, на этот накол можно посадить Даника за то, что он не снимается. Да, кстати, я тоже чуть заболел, но я с вами. Что говорить? Ну, я лайк показал. Кстати, тоже ставьте лайки. Что говорить, я не знаю, но тут валяются деревья. О, туфелька! Туфелька на какую-то ножку маленькую. Да, ее было видно. Блин, бедный накол. Дорогие друзья, мы сегодня постараемся сделать костер, но это не точно. И помните в прогулке с Каспером я сказал, что Илья прыгнет в трусах в речку. Так вот, это не случилось и сейчас будет. Короче, я прыгал в ставок, это было летом, смотрите про это шорт, ссылка будет в описании. А еще тут какие-то лужи непонятные, и в них, по всей видимости, бензин. Они вон цветные. Хочешь добрый? Не, я бы злой предпочел. Вау, какое-то колечко. Вау, отсюда нужно подумать. Пойдет. Вот такая чистая речка у нас. Лучше мука. Где еще устрицы водятся. Ну это как оно, не устрица называется, ну короче, моллюск какой-то. Оставим для... Да, мы очень добрые. Очень. Короче, мы тут нашли какие-то коробочки из-под крючков для рыб. Ага. Вот рыбаки. Не убирать за собой. Осуждаем. Так, у нас тут из давно, вот это, конечно, выражение, давно мы для себя открыли базу, вон там вон. Ну, вот тут вот где-то. Я не хочу приближать, потому что Ну, мне короче, да.
Там это мы даже не знаем, это какой-то куб полый из бетона. Сейчас мы туда заберемся и все вам покажем. Вау! Еще мы когда-то нашли кувалду, не там. И тут там спрятали, ее кто-то спер. Красивый кадр. Очень. И ты про что сейчас сказал? Я не... Что у нас кувалду сперли. И, короче, Илья нашел лопату, зимой это вроде было, и спрятали вон там под плитами, ее кто-то украл. Да, это было, по-моему, когда это было? Это было осенью или весной. Это, короче, было Нет, даже не прошлое, это было позапрошлое осень. Вот время идет. Вот так вот. Здесь раньше были листы шифера, листа, что тут было сложно забраться. Сейчас вроде бы полегче. Но... Ладно, там какой-то ботиночек. Ботиночек? Я Вот просто... такой размер. Написано. Сейчас, я приду. Так, опять что-то от рыбаков-то, ё-моё. Как чисто тут. Ладно, давай мне. Да. Опа. Да? Ну, то есть это... Так, Да. Тут сейчас ничего интересного нету. Что-то полилось или посыпалось? Посыпалось. Это, ну, 40-й где-то. Ну, где-то да. Пускай здесь. Может быть, кому-нибудь пригодится. Блин, где он ее? А, вот он все. А то сначала я его не увидел. О, вот тут вид прикольный такой. Да, на речку надо брать перчатки, потому что все хочется потрогать, полапать. Да. А я как раз не взял перчатки. Все тоже. Эх. Потому что еще не так холодно. Ну-ка, сейчас должен быть красивый вид. О, ну да, смачненько. Так, все сейчас мутно, но все прояснится. Кстати, поздравьте, у меня новый телефон. Оцените от 0 до 10. Да. И попробуйте угадать марку. Тут это кто-то спилил, Женя хочет это непонятно зачем достать. Я отойду подальше. Ой, главное тут не провалиться. Тихо! Блин. Вау, заготовки! Вау, заготовки! Рыбаков, наверное, но мы их заберем себе. Хотя нам их прятать некуда. Под плитами их опять спереть могут, ё-моё. Давай! Давай, в тебя верю. Блин. Все под контролем. Ай, мне пощечина листва дал. Бывает. Не знаю, слышно тебя или нет, слышно было ли вообще вам, но Женя листва дала пощечину. Только не повтори свою участь весны 2021 года. Мы вам позже расскажем, что случилось. Вот мы и вдвоем в кадре, я не знаю, видно там Женю или нет, но мы вдвоем. Сейчас я сюда пройду. Опа, опа. Вот такой тут, ой, деревья. Так, ладно, все, буду показывать Женю сейчас. Ай! Все в порядке. Пока я там с вами немного поговорил, Женя тут продвинулся вроде бы. Она зацепилась! Да ладно, пойдем дальше. Блин, мне страшно. Ну, в смысле, одной рукой камеру держать. Хоть она у меня на ремешке. Пошли дальше. Короче, ладно, пошел на. Бывает. А мы идем дальше, не знаю, где-то там. Ну да, пройдем внизу и вот где-нибудь там посередине будем идти. Так, ну Женя все-таки почти достал это. Короче, ребята, если меня не слышно, Илья подставит субтитры. Да. В общем, я решил не сдаваться и касать это дерево. Вы тоже не сдавайтесь и... Короче, не сдавайтесь. Да. Это должно было быть по-другому. Ладно. Аккуратно берегите. Казалось бы близко, но нет, я стою далековато от этого всего. Ура! Так, мы нашли что-то, это что-то резиновое. Было вот так вот на улей похоже. Ладно, не об этом. Опа! Я снова за рулем, ребята. Кружка. Опа, попейте. Ее ж сожгли. Да, короче. Там паук живет. Да? Это не видно сейчас. Где? В какой стороне? А вон там, вон он, вот там он сидит. А, вот тут не видно, он в паутине. А вот он. Короче, вот посередине чувачок какой-то. Так, ладно, но меня интересовал вот этот пенечек. Подожди. Ракурс был плохой. Меня интересовал этот пенек. Вау, Я муха. его хочу свалить, не знаю зачем.
Попробую сначала руками, потом не получится, если ногами. Не, это слишком легко руками. Значит, ногами буду пробовать. Не знаю, что говорить, так что прощай. Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Ну почти. Это не было целью его скатить в воду, но было бы, конечно, прикольно, если бы все-таки получилось. Ладно, отдыхай. Это за нас, наверное, кто-нибудь делает. Кому будет интересно. Короче, да, еще один интересный факт. В 2021 году, ну, когда вот мы начали тут гулять весной, мы бы сейчас были бы в воде. Потому что вот до плит все, ну, не прям до самого верха, но тут, где первая плита, и вот это все. Ты все закрываешь. Ладно. Вот так вот нормально. Да. Мы бы, да, были бы сейчас в воде. И тогда вот по этим плитам был очень такой экстрим лазить, потому что, ну, весна была, вода холодная, мы держались там, все такое. А сейчас никакого экстрима нет, потому что мы, ну, по ним бегать можно даже. Если что, потом покажу. Это не шутка. Ладно, идемте дальше. Почему ты? Ну или Женя покажет, я не знаю. Блин, Чё? она блестеть перестала. Блин, ну, там что-то блестело, короче. Короче, там что-то блестело, и я хотел пошутить то, что это муравьи зовут нас на помощь. А тут еще камень разрубленный. Прям, вот это видно, что это два разных? Подожди, я не снимаю. Вот, все, фокус. Вот этот прям разрублен. Это видно, что два, наверное, разных камня, а может быть их вода обточила. Но этот прям круто разрублен. Древний человек Илья. Мы идем на самую первую классную речь. Да, это вроде да, она самая первая. Расскажи про участь, которая тебя тогда вот. Вот. Мы туда еще не дошли, наверное, но это вам будет спойлер. Да. Короче, Я падаю. Может быть, это эта база, кстати, мы думаем. Ой, блин. Нет, не то. Ну ладно. Рассказывай, короче. Короче, было похоже вот на вот это, без вот этого дерева. И там было... Нам смешно. Там было, короче, вот так вот дерево между деревьев сделано. Вот. Мы хотели его как-то убрать с собой. Вот. Я решил на него сесть, покачаться, оно разломилось, и я сел на кол. Ну, почти не сел. Ну, Ну, чуть булка не оторвалась. Я не помню. Мы вот эти слова все помним, а сохранилось ли у нас видео, мы не знаем. Если сохранилось, то вот оно сейчас будет. Если нет, то значит не сохранилось нигде. Вот печально. Мне было больно. Эх, well. вау, кто-то пьет, а не Ух, то этого раньше не было. Ну вот этого вот, что тут. Вот это наша база, то другой вход. То другой вход, наша база, вот она. Ну, короче. И это, смотри, вот это моя была, а вот там твоя была. Да. Мы их поделили. Это у нас разделение территории было. Вау. Мою базу развалили, это что такое? Тут Блин. было все сетка. Да, кстати. Вот это вся в ветках так и осталось. Ладно, тут-то хоть почти ничего нет, пойдем проведем рум-тур по моей прошлой базе. Вот у нас был вот такой проход между базами. То есть, вот так вот два дерева, блин, только бы не грохнуться. Ой, я чувствую, что я падаю. Ну, я думаю, это будет легче. Нет, ну это легко, ну, блин. На мне же камера. Ой, видно чуть... Для профессионала паркура. Вот так. Ставим ножку вот сюда. Ага. И то так, оп. Ну, блин, я бы так и сделал, не будь бы у меня камеры. Я так-то и так и начал делать. Вот оно. Либо это оно, вот это место, либо тут есть два таких очень похожих, так что... Поставь какой-нибудь мем. Опа. О, лагат! Тут вода. Ладно, мы ничего плохого делать не будем, я просто скачу в свою базу. Сейчас подойдем. Ой, блин. Это печально. Не туда! Зато она хорошо тут легла. Я хотел, чтобы она подальше. О, блин, мокро! Фу, блин, мокрая. Да ты не упала! Илья стоит. Все, вот так я хотел, чтобы было. Короче, когда ты побежал, знаешь такую игру «Метель»? Нет. Короче, ты побежал так же, как тот мужик, когда замечает свою, допустим, можно сказать, ага! Что говорить про рум-тур? Окно я вам показал. Я не помню, как здесь было 2 года назад, но тут довольно
ну, укромненько. В принципе, тут уже за нас сделали все деревья. Деревья. Можно было бы еще дополнительно листвой бы и ветками обложить, и было бы круто. Но мы тут не тусуемся, чтобы этим заниматься. А может это и сделаем, я не знаю. Может, это будет отдельный ролик какой-то. Паркур номер 3. Да. Ставим сюда ножку и вот так оп. Оп. Да. Так, ну через это я в состоянии сам перелезть. Ну то есть как? Я всегда в состоянии, но у меня камера. Ребят! Все, Женя вас поймал. Мы выбрались тут, потому что мы пока что недалеко от площадки спортивной. Вон там она. Да. Ну как спортивной площадки? Там турники и скамейки. Да. Вот мы и на этой спортивной площадке. Блин, Подожди. я себе руку натер чуть-чуть. Молодец. Уже не на ней, а потому что пока забирался. Но тут у нас что, для пресса, турники, лесенка, маленькие турнички. Это не турничок. Ну я знаю. Если знаете, что это, пишите в комментариях. Вот это может быть... А, мне кто-то в ухо залетел. Вот это... Ну вот это я, кстати, не уверен. Вот это, наверное, для австралийских подтягиваний, типа. Давай касайся грудью. Ну, блин, подожди. Все. Ну ладно, не все, а надо дальше показывать. А вот на этом делать. Это вполне возможно, может быть, для отжиманий. Кстати. Ну, Да, вот так. ну да, потому что да. Вау, надо протереть этот. Объектив? Да. Сейчас протрем. Я сейчас решил подтягиваться. Ну, не просто подтягиваться, Замотивировать себя. то есть 3 подтягивания вы ставите лайк, 5 подтягиваний вы подписываетесь на канал, 7 подтягиваний вы ставите лайк и подписываетесь на канал. Да. Все, давай, я в тебя верю. Я сам, конечно, не особо умею подтягиваться, но типа надо руки полностью распрямлять, но это было круто. Ну, короче, я сразу говорю, что я, можно считать, только научился подтягиваться, и может быть даже я это неправильно делаю, ну, короче, ну я, может быть, один раз сделаю. Давай, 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 давай. Я не знаю, какое у меня было лицо, но, короче, это было прикольно. А, ну, кстати, можете тоже поставить лайк за мои 3 подтягивания, я старался. Ладно, давай. Давай это еще сделаем. Просто вот. Я типа подтянулся и сейчас вот так иду, и ты поставишь это широкого пути. А, ну ладно. Сейчас мы решили пойти по верху, потому что надо его немного показать. Как смешно. Я еще не наступил. Твои эмоции, если бы ты наступил. Так, ну ладно, что, вниз пошли. Вот пошли до корабля. Ну я это предлагал хотя бы. Я не слышал. Ладно, ну пошли. Тут тоже как какая-то база, но это не была нашей базой. Вау, шлепочек. Вау. О, второй. Прощай. Продаю за... 5000 рублей. Да. Это так дорого, потому что это ретро-винтаж СССР туфли. Ой, шлепки. Уа! Тут тоже плиты. Про шлепки, все это. Также рыбак, который это слушает. Это просто рыбак какой-то или это надзор какой-то? Рыбак обычный. Короче, я сейчас приду, пойду за кое-чем. Оно было в начале ролика, да. А Илья пока с вами побудет. Если что, это копье. И не взрывай! Без меня. Тут какая-то штука непонятная. Оно мягкое. Вроде на банку похоже снаружи, но... Фиг его знает, что это. Вы спросите, кого, сказал Женя, не взрывай без меня. Пока вот мы обнаружили вот эту штуку, непонятно где-то там она, вот эту смолу или что это, я заметил кегу. Мы сами пока не знаем, что будет. В общем, обязательно смотрите
Смотрите, короче, ролик. По логике вещей она не должна от такого простого касания взорваться. Да. По факту даже от удара ножиком она не должна взорваться. Но кто его знает, будем над ней проводить эксперимент. Все, вот Женя пришел. Вот он кидает копье сейчас. Ой, главное, чтобы не в меня. Давай! Ну, ладно. Эх, весь избитый, измученный, но я с вами с орудием труда. Нормально так погнуто. Ладно, погнали делать что-то с кегой. Ну вот, да. О, Женя, да, ходил за копьем, чтобы кинуть его в кегу. И сейчас нас такая относит ударная волна. Блин. Че, еще раз или уже будем ножик кидать? Не, давай еще раз, я не попал. Раз, два. Попал, конечно, но с ней ее... Блин, с ней ничего не случилось. Вот он, мой ножик. Да. Ох, ну что? О, реально такая просто волна. Ладно. Так, я как-то близко слишком. Блин, я попал даже не острой частью. Давай. Да ё-моё! Давай теперь я камень туда кину. Да блин, мы погнули. Пог- Да взорвись ты уже! Слоган. Да взорвись ты уже! Да взорвись ты уже! Уа! Попробуй кинуть вот так. Уа! Она так взлетела, что как будто Сейчас как взорвётся. подорвалась. Но блин, ее просто камень так откинул. Ё-моё. Так, нам повезло, что у нас есть копье. Сейчас Женя достанет кегу. Так, тем временем Женя взял камень. Он говорит, что он такой тяжеленький. Нам надо ее уже взорвать. Да господи, ну когда ты взорвешься? Вот какой огромный камень, давай все кидай. А я тебе верю. Уау. Он реально тяжелый. Нет! Нет! Нет, блин! Да ё-моё, нет! Я падаю! А, давай, давай! О! О, мой О, блин. Она пришла вторая. Короче, в ней, наверное, уже, да, дырка, и поэтому ничего не получается. Ну, как скол какой-то, похоже. Ну, а щупать ее... Короче, чтобы вы знали, это не пацана, вот такие мы достаем кегу, и вот. Подожди. Вот, достаем кегу И и вот. Дыня, блин, причем в хорошем состоянии, не гнилая никакая. поешь. Я не люблю дынь. Спасибо. Пирожочки, виноградик, груши. Ну-ка. Чем вообще? С яблоками. О, интересно. Короче, на финалочку кину егерь. Ну вот, палочки. О. Этого вполне возможно может оказаться мало, но нам тут не надо 3 часа сейчас сидеть. Это только чтобы все разгорелось. А сейчас нужно полено. Вот что им будет. Бревно, на котором мы собирались сидеть. Да. Потому что ну, оно прям выглядит сухим, ну а то живые деревья, их нельзя. Ну что, достаю свою пилу и погнали. Ну вот, все, я снял рюкзак, чтобы он не мешался. Раскрываю его. Пилу. И погнали. Блин, как-то долго это будет. Что-то пошло не так. Я ее не закрепил. Это нелегко. Я падаю. Ну что, как это выглядело? Нормально. Ладно, продолжаем. Ага. Короче, эту фигню не получилось отпилить, поэтому... Делаем все, что в наших силах. Хотя бы добыть чепочки надо. А, все, понял. Кстати, немного вот есть. 2000 years later. Ой, мы почти. Давай. Я боюсь. Так, оно уже видно, на каких соплях находится. Да-да-да. Пилить уже лень, и пилу зажимает. Ты был очень хорошим временем.
Это Вася, да. Ему сейчас будет плохо. Прощай, Вася. Туда тебя! Мы долго не могли это сделать. И вот на какой сопле этот Вася держался. Капец. Просто на какой он сопле держался? Ой, за наше старание можно было лайк поставить и подписаться на канал. А, это какого? Как гортань. А, у него горло была крепкая. Ну, как вы видели, Вася погиб. Да. Смертью храбрых. Знаешь, что я понял? Что? Теперь вместо Джеффри Вася. Бывает. Вот это звуки. Да блин. Вася, сдохни по-братски. Короче, подъемочка с телефона будет, потому что, ну, камера садится. Да, так, давай теперь я. Вася, он топор поглощает. Эти две готовы. Так, с Васей мы закончили, и да, подсъемка на камеру. Теперь укладываем эти веточки, да, вместе с шишками. Прикольно полетело. Меня не было видно. Ох, ну, короче, погнали. Да. Да, ё-моё. Да, точно сухое. Ломается прям капитально. Так, по классике тетрадные листочки. Но нет, я еще не поджигаю, а рву на мелкие. Блин. И получается вот эти мелкие, ну не совсем, засовываем между веток. Какая-то математика. Сюда. Алгебра вроде. Сюда. Да, вот так вот. Тут. Ну что, мы практически на финишной прямой к тому, чтобы костер получился. Вот они, куски Васи, но их пока мы не кладем. Берем вот, давайте вот эту бумажечку. Да, я использую эту зажигалку, а не свою. Свою я тоже взял, но, блин, этой побыстрее. Но все равно смотрите обзор на мою зажигалку, там было прикольно. Ой. Надо фикус нормально сделать. Вау, какой дым пошел. Сейчас должно все получиться. Ну как понять это? Надо бумажечку рядом положить. Ты на бумажечку дышишь. Одна поджечь бумажечку тоже не помешает. И вот, чтобы вот эти волокна загорелись. Уа. Вау. Ну, бывает. Ну давай. Ну мы не можем опозориться в Уа. третий раз. Или какой там. Ну, получается во второй. Так, вроде что-то получается. Отлично. Если неприятно. Короче, у нас нехватка в сухой траве, которую мы хотели в этом ролике заготовить на зиму. Я эту траву в костер. Правда, ее очень мало будет. Да. Ладно, разберемся. Спустя 5 Или 7 попыток. У нас получился костер. Вау! Наконец-то! Спустя, наверное, мы сколько? Попыток 5-7. Ох, мы засовывали горящие бумажки туда. Они, наконец, схватились с маленькими веточками. И теперь, наконец-то, загораются бревна. У меня слезы. Это отчасти слезы радости, потому что у нас что-то, блин, получается. Ну, вроде бы. Нормально. Я всегда Не, ну сейчас деревяшки схватятся, их не обязательно прям идеальным шалашиком делать. О, вот так пускай лежит и Она все. схватывается. О да. Что-то получается. О да, я закрыт дымом, но что-то получается. Надо еще это. У меня тут припасено пирожок и 2 винограда. Ну, короче, да, огонек горит.
эти бревна Вася начинают схватываться, и все начинает приобретать крутые обороты. Вот это у нас груша жарится, а вот это у нас пирожок с яблоками, да. Продолжай, брат. А что, где виноград? У нас тут Даник на проводе. Даник, скажи привет подписчикам. Вау, привет. Да, а я снимаю костер дальше. Ох, кайф. А дым в глазах. Он прям такой яркий. Ну что же, вот такая у нас финалочка получилась. Наконец-то у нас вышел костер. Наконец-то. Я обязан. Блин, давай говори что-нибудь. Был очень хороший день, крутой. Жалко, что кега не взорвалась. Жалко, что мы потеряли копье. И, в общем-то, было очень круто. Да, обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Но это реально достойно лайка и подписки. Ну, у нас наконец-то получился, ё-моё, его не видно. Наконец-то получился годный костер. Потому сколько вот он уже горит. Вау, вообще круто. Обязательно поделитесь этим видео, пишите комментарии. Ну, и, Переходите на наш телеграм-канал. конечно, Ссылка будет в описании и закрепленном комментарии. Всем удачи И пока! Ой, кто закрывает? Я.